Но ты не должен умирать. Нет. Ты должен жить дальше. А я хочу. Я устал, Сэм. От этой работы. Жизни. Слушай, Дин, я знаю, это история с отцом. Ты ошибаешься. Дело не в отце. Ну уже, Дин, просыпайся. У тебя ведь кроме Сэма ни черта за душой. Ты ничто. Дин, почему ты не подкрашиваешь сколы? Ждешь, когда зацветут. Знал бы, что загубишь машину, в жизни бы не доверил. Ну и чего же ты хочешь? О чем ты мечтаешь? Твоя машина? Отцовская. Кожаная куртка папина. Музыка отца. Есть ли у тебя хоть одна своя мысль? Ты вернешь Дина? Да или нет? Отцу было плевать, жив ли ты, а тебе и подавно. Заткнись, гад! Я хочу, чтобы ты знал. Я так горжусь тобой. Это говоришь ты. Да. Это говорю я. А я виновен в его смерти. Папа вернул меня назад. Мне быть-то здесь не положено. А так хоть какая-то польза выйдет. И жизнь будет не напрасной. Что? А раньше была напрасной? Такого ты о себе мнения? Дин, и ты сам твердил, что видишь выход. Свет в конце этого сраного туннеля. А я его не вижу. Чтобы ты женился, завел детей и внуков. Чтобы был в старости жирным, лысым и закидывался виагрой. Такую концовку я ожидаю. И ты сильнее меня. Я ведь неплохо пожил, правда? Это не просто небеса. Это рай, который ты заслужил. Наверное, прокачусь. Привет, Сэмми. Дин.